Yes. Ow. Ow! Don't. Ow! Attention au passage d'un train. Éloignez-vous de la bordure des quais, s'il vous plaît. Папа! Поезд не останавливается. Папа! Папа! Что мне надо делать? Мобильный! Мобильный телефон! Последних двух цифр не видно. Последних двух цифр не видно. Right. 0608. I'll write down all the possibles. 02, 03, 04, 58, 59, 60, 97, 98, 99. Four. Алло? Алло. Нет. Allô? Извини? Monsieur Dupont n'est pas disponible. Алло? Destination de Cannes, embarquement. Давай быстрее! Пошли на поезд! Messieurs, dames, contrôle des billets. Merci, monsieur. Bonjour. Merci, monsieur. Prêt.
Можно мне, пожалуйста, деньги? Я хочу обратно к папе. Пожалуйста. Пожалуйста. Tu vas voir, ça va aller. Ça va s'arranger. Спасибо. Большое спасибо. Yes! Я дал ему мой номер телефона. Он позвонит. Я уверен, позвонит. Степан. Allô? Алло? Pardon. Allô? Нет. Я голодный. Écoutez-moi ça. Regarde.